Знаете ли вы, что морфин, мощное обезболивающее, которое мы сегодня ассоциируем с лечением сильной боли, когда-то широко использовался для подавления кашля? Да, вы не ослышались. В XIX веке, до того, как опасность опиоидов стала хорошо изучена, морфин был излюбленным средством от неприятного кашля. Представьте себе, вы в 1800-х годах боретесь с неустанным кашлем. Вместо современных безрецептурных сиропов ваш доктор, возможно, вручил вам эликсир на основе морфина. Почему? Потому что морфин очень эффективен в уменьшении кашля, подавляя кашлевой рефлекс в мозге. Однако тогда еще не осознавали привыкания и опасных побочных эффектов морфина. Представьте себе шок, когда обнаружилось, что люди становятся зависимыми от своего лекарства от кашля. Только в начале 20 века медицинское сообщество начало понимать весь масштаб аддиктивного потенциала морфина. Это привело к более строгим правилам и разработке более безопасных альтернатив для подавления кашля. Сегодня морфин строго контролируется и используется только для облегчения хронической боли под пристальным медицинским наблюдением. Так что в следующий раз, когда вы потянетесь за бутылочкой сиропа от кашля, будьте благодарны, что в нем нет одного из самых сильных наркотиков в истории. Довольно интересное путешествие, правда? От обычного средства от кашля до контролируемого вещества. История никогда не перестает удивлять. Оставайтесь любознательными, друзья.